Всем привет, с вами я, Саша Магнит, и мы тестируем продолжать на Илаве, Яндекс Игры. На этот раз попалась игра Extreme Bikers. 299 тысяч игроков, 3.8. Ну давайте потом рекламу пропускаем. Ну давайте, первый уровень, окей. Так, наклонить, задний ход. Окей, едем. Окей. Ну, более-менее, короче. Но тесно. Где финиш-то? Понятно. Финиш непонятно где, но ладно. Катимся. И вот финиш. Угу. Окей. Погнали, следующий уровень. Окей, значит нам надо как можно быстрее сделать. Окей. Шайкепта. Бам-бам-бам-бам. Угу. Шайк надо, чтобы возвращаться. Оу, классно, трюк. Шайкепта. Вау. Чем дальше сложнее, конечно же. Так вот. Пана. Фух, мы чуть не упали. Бомба. Тут придется удерживаться. И мы чуть... Ну, да, не получили нифига. Ну ладно, погнали. Третью. Уин, прыгаем. Окей. Угу. Окей. Оу. Переворот. Понятно. Окей, значит, время еще сократить можно, если делать перевороты. Переворот, окей. О, классно. Ну, окей, значит. Пока мы в высоте будем. Оу. Так, понятно. Ждем, когда... Окей. Оу. Так вот. Так. А зачем я сюда попал? Я фиг знаю. Ну ладно. Аккуратно едем. Чем наверх не попасть. И тут надо быстро. Еще одну. Бам-бам. Да уж. Бам-бам. Бам-бам. Окей. Так, аккуратно. О, пеньки. Оу. Вперед, ёпта. Думаю. Какого не то? Раз, два, три, четыре, пять. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 штук. Ну, давайте попробуем все пройти. Ну, могу уже сказать, что игра получает от меня 9 из 10 баллов. Легкая такая. И
быстро проходящая игра. Вот так вот. Так, короче говоря, вот так вот. 10 баллов. 9 из 10 баллов, и это, ну, пока что вот так. Ну, конечно, если не гнаться за звездами, то 9. Если вы гонитесь за звездами, то 7 баллов. Если вы просто поиграть без звезд, чтобы достигнуть какие-нибудь цели, а просто покатиться на финише, то да. Игра получает 9 баллов. То есть, можно поиграть. А если вы гонитесь за звездами, чтобы получить максимальную звезду, то лучше не играть. Так. Ага. И думаю, сейчас должен финиш быть. А нет, игра немного подвисает еще иногда. Да ё-моё. Так. Мы уже минуту идем. Короче говоря, думаю, после этого... Короче, после этого уровня мы и закончим играть. Ну, вот так вот. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. С вами был Саша Манидов, бай-бай.